Вітаю, це програма «Твоя шина». Я і Мария, Марія, це ми помічник та великий автознавець Олександр. Привіт. Сашо, а ти чув, що в Україні збираються вести закон, згідно яким штрафуватимуть тих, хто замою їздить на літній резині. Що ти з цього правду думаєш? Так, я думаю, що це правильно, адже літня гума веде себе не так, як потрібно. Відповідно, вона добіше на морозі, а значить, погано керується автомобіль і збільшується гальмінний шлях. А це небезпечно для самого водія і його оточуючих. Тому я вважаю, це правильне рішення. І для тих, хто ще досі не призуєсь, пропоную поїхати в шинний центр Твоя шина і подивитися, які новинки пропонують назимку. Поїхали. 为何？ Перше на українському ринку з'явилася сертифікована розрібна мережа шинних центрів Твоя шина, девізом якої є комфорт, надійність, безпека та висока якість. Нещодавно її представництво з'явилося і в Черкасах. Кожен автовласник тут може підібрати саме ту модель шини, яка задовольнить його вимоги. Чим ми можемо вас порадувати, чим ми можемо вас так, скажемо, удивіти прежде всього широким асортиментом шин ведучих торгових марок, таких як Брістоун. Мишелин, Континенталь, Кума, Матадор, Антел, Кардиант. Безусловно, представляем широкий выбор легкосплавных дисков торговой марки Racing Wheels. Безусловно, это прекрасный сервис Шинний центр Твоя шина вирізняється відмінним сучасним сервісом, кваліфікованими працівниками, а покупцям пропонує лише якісні та надійні бренди. Крім того, відвідувачі не будуть розчаровані і широким спектром послуг. На сьогодні ми можемо предоставити вам і широкий вибір товару, і широкий спектр услуг, як шиномонтажних, так і по ремонту різного роду повреждень шин. Шинний центр твоя шина є офіційним представником відомих світових брендів. А відтак пропонує своїм покупцям не лише високоякісні товари та послуги, а й оптимальні ціни. Для постійних покупців тоді накопичувальна дисконтна програма, яка дозволяє суттєво скоротити витрати пов'язані з купівлею шин. Шинний центр Твоя шина у Черкасах знаходиться за адресою. Вулиця 30 років перемоги, 13 дріб. 5, контактний телефон 65 55 14. У магазинах мережі Твоя шина дуже великий вибір шин. Минулого разу ми говорили про зимову колекцію марки Bridgestone, Цього разу поговоримо про зимову колекцію марки Кумо. В этом году компанія Кума представлена на ринку в серії моделей. Первая модель Кума, модель КВ-22. Данная модель призначена под повку. У неї є широкі отводные канавки, они обеспечивают хорошую курсову устойчивость. Є центральна беговая дорожка, яка также курсову устойчивость. Дальше в этой шине применены пилообразные ламели, которые обеспечивают зацепление на гололеде и на укатанном снегу. Вот. Эта шина используется в арктических условиях зимы. Следующая модель, о которой хотелось бы сказать, Кума КВ-21. Данная модель предназначена для городского цикла езды. В этой шине высокая ламелизация, также присутствуют V-образные канавки, которые обеспечивают блокировку блока в продольных направлениях, не дают шине смещаться слева направо, со стороны в сторону. Из-за высокой плотности ламелизации обеспечивается высокая курсовая устойчивость, а также тягово-тормозные характеристики данной шины. Модель Кума КВ-17. Асимметричный рисунок обеспечивает отличные тяговые скоростные характеристики как на сухом асфальте, так и на мокром снегу и на, и на гололеде. Данная шина имеет три плавные отводные канавки, которые обеспечивают борьбу с аквапланированием. В этой шине идеально совмещены боковые блоки протектора, которые обеспечивают максимальный акустический комфорт. Также данная шина имеет скорости индекс, индекс скорости 210. Ее можно использовать на трассе на высоких скоростях. Следующая шина, о которой хотелось бы сказать, модель называется КЦ-15. Данная шина предназначена для SUV-автомобилей, то есть джипов или небольших внедорожников. Данная, данная шина, преимущество данной шины – это асимметричный рисунок протектора. Высок, большие отводные канавки обеспечивают хорошее очищение протектора от снежной каши и слякоти. Также данная шина имеет, как и модель кв 18, разные размеры блоков, которые обеспечивают оптимальный акустический комфорт. А чи пропонує торгова марка Кумо якісь новинки цього сезону? Звісно, в этом году компанія Кумо предоставила новинку. Модель називається КВ-31. Подивимося ближче. Подивимося ближче. В шині. что в этой шине принципиально нового? В ней в составе резиновой смеси использован принципиально новый элемент, который называется сульфром 3000. Это специальное нитивидное волокно, которое присутствует в составе резиновой смеси, и оно обеспечивает зацепление на гололеде. Также, благодаря большим блокам протекторов центральной части, обеспечивается отличная курсовая устойчивость данной шины. В этой шине производитель применил 3D ламели, которые до этого они в своих шинах не применяли. Это дает отличную блокировку блока в разных направлениях. Также из-за этого шина не смещается со стороны в сторону и нет подплывание шины на трассе данная шина имеет направленный рисунок протектора который обеспечивает отличную очищаемость протектора от э, снежной каши слякоти и воды из-за того что у этой шины явно выраженная центральная беговая дорожка обеспечивается отличная курсовая устойчивость шины на дороге. Шиникуму виробляють у Кореї із 1960 року. Вже на початку 90-х компанія входить у десятку світових лідерів шинної індустрії. Постійно збільшуючи обсяги виробництва, Комотаєр Тайрс продовжувала дослідницькі і конструкторські розробки. В результаті компанія отримала сертифікат на виготовлення шин для військової авіації США. А у 2000 році стала офіційним постачальником шин для перегонів International Formula 3 Корея. Невдовзі шиникуму посіли друге місце за результатами опитувань споживачів. Сьогодні ні, шини марки кому пізнавані у всьому світі. Це традиційно м'яка гома з незмінно високою якістю, яка по багатьом параметрам перевищує продукт аналогічного цінового діапазону та не поступається дороговартісним відомим маркам. Крім цього, розробники цих корейських шин велику увагу приділяють і зовнішньому дизайну продукції. В предыдущей программе мы розповідали про монтаж и балансирование. Сегодня мы поговорим про не менш важный аспект это встановлення колес на машину. Здравствуйте. Да, конечно, снятие и установка колеса, вроде бы мелочная вещь, но в ней много нюансов. Многие видели такую приспособку, пневмогайковерт, но немногие знают, что в ней можно только откручивать колеса. Почему так? Сейчас покажем. Машина поднята, можно снимать колесо. Колесо снято. Но более ответственная вещь ⁇ установка колеса. Как оно будет прикручено? То есть прикручивать пневмогайковер к нам ни в коем случае нельзя. Многие на шиномонтажах делают эту ошибку. Гайковер может перетянуть колесо. Это так же опасно, как и недотянутое колесо. Девиз э -э, компании ⁇ Твоя шина ⁇ наших магазинов ⁇ комфорт, надежность, безопасность. Безопасность даже можно поставить на первое место. При прикручивании колеса обязательно колесо прикручивается в без участия пневмога ковертов. Итак, колесо установлено, но оно еще не готово к дорогам. После опускания машины обязательно затяжка динамометрическим ключом. Почему это важно? Производители для каждой машины устанавливают момент затяжки, то есть сколько килограмм на сантиметр будет затянуто колесо. Для каждой машины это индивидуально. Естественно, каждая машина затягивается в соответствии с таблицами по затяжке колес. И колесо не не дотянуто, не перетянуто. Это обеспечивается с помощью вот такого инструмента. Динамометрический ключ. Как он работает? выставляется момент затяжки и затягивается до щелчка. Теперь колесо установлено в соответствии со всеми правилами. В действительности недотянутое либо перетянутое колесо, крепежные болты либо гайки, это опасно. Колеса единственная вещь, с которой мы связываемся с дорогой, естественно, их малейшая недотяжка либо перетяжка это, скажем так, те вещи, о которых мы не стараемся не говорить. Каждая машина, прошедшая через наш шиномонтаж, обязательно клиент убеждается в том, что колеса обтянуты, записывается номер машины, ведомость сохраняется 3 месяца. Кто затягивал, ответственный шиномонтажник, момент затяжки, естественно, число, дата. Это, кажется, мелочи, но это мелочи, которые экономят время, которое обеспечивает безопасность на дорогах. Важные моменты. Мы колесо установили, я могу ехать. Есть еще одна мелочь, которую нужно знать. Это давление. Э, кажется, вроде бы такой мелкий вопрос, в действительности он очень важен. Заниженное давление в шинах, как сейчас при похолодании может оказаться, ведет к неравномерному износу протектора. То есть внешние части плечевые зоны более изнашиваются. Завышенное давление, в свою очередь, ведет к износу центральной части шины. Кроме того, это безопасность. Опять же безопасность. Заниженное давление, шина более уязвима куда. На наших дорогах, к сожалению, актуально. То есть давление должно быть выставлено либо э, в соответствии с производителем. Э, давление стоит э, описано на лючке бака изнутри у некоторых машин. У некоторых машин на стойке водительской двери. В некоторых случаях только в сервисной книжке. Э, давление стоит проверять как минимум раз в месяц. Желательно два раза в месяц. Опять же с дорог, какие-то посторонние предметы, шурупы, всевозможные проколы. При регулярной проверке давления они сразу обнаруживаются. Тот же шуруп, он может месяцами находиться в колесе и при торможении оттуда вылететь. Колесо резко спустит, будет как бы потеря колеса. Поэтому проверка давления на наших сертифицированных шиномонтажах производится точными манометрами с мелким делением Все в нормі. Теперь давление в нормі. Можете їхати. Дякую. Після купівлі та встановлення замових шин виникає питання, де ж зберігати літні. Хтось використовує для цього гараж, а хтось взагалі балкон. Насправді ж літнє взуття для машини узимку особливо чутливе до різних механічних пошкоджень, тому щоб навесно не купувати нове, варто дотримуватися правил зберігання літньої гуми. А це означає дотримання необхідного температурного режиму, вологості, а також способу складування шин. Саме такі умови для зберігання пропонують клієнтам у шинному центрі твоя шина, що за адресою 30 років перемоги 13 дріб 5. У нас шина, які ми беремо на х. Хранения хранятся при температуре 15-18 градусов в пакетах. Обязательно мы их храним только стоя и каждый месяц э, проворачиваем, обязательно, чтобы они не слеживались. Если же мы берем шины на дисках, то складываем стопочкой, но опять-таки переворачиваем каждый месяц. Даже если в том случае, если человек не покупал у нас шины, но есть желание оставить на хранение, человек может оставить на хранение у нас без вопросов. Наши склады позволяют хранить много шин. Мы, мы можем обеспечить потребность, наверное, всего города. Процедура очень ясна и прозрачна. Человек, сдающий нам шину на хранение, с человеком, который сдает нам шину на хранение, мы заключаем договор ответственного хранения. В этом договоре указана остаточная высота протектора, если нет повреждений на самой шине. И записывается ее номер, создается так называемая помба на каждую шину. И мы храним. То есть у человека есть на руках документ, подтверждающий то, что он сдал. І, звісно, він чекає, те, що здав, то він і отримає. Дотримання всіх правил зберігання літньої гуми може продовжити термін експлуатації до п'яти років. З вами була програма Твоя шина і ведучі Олександр та Марія. Сьогодні особисто я, як починаючи водій, дізналася дуже багато цікавого. Сподіваюся, глядачам інформація від фахівців шинного центру Твоя шина також була корисною. Тому слідкуйте за нашими програмами і надалі. Щасти.